Не кочегары мы, не плотники, но сожалений горьких нет. Как нет центржелсервиса работники, мы из ЖКХ вам шлем привет. К нам ходят жители известные, идут вдоль качи в снег и зной. До нас и говорят слова прелестные нам, о них послушайте рассказ. Письма я каждый день вам пишу лично. Я по Техину их отношу, знаю. Подождать я совсем не смогу. Завтра я ему наберу. И такая дребедень целый день. То тюлень позвонит, то олень.